Ладно, все. Так что раз, два, три и пошли мы все гулять. Ладно. Итак, всем привет! С вами, как обычно, я, мистер Персик. А кто я был, по-вашему? Сосед? Домохозяин? Нет. Короче, я просто мистер Персик. Все, ясно. И мы сегодня будем играть в игру под названием Волк Онлайн. Битва богов. Так, приступаем к игре, и мы тут попадаемся. Короче, ладно, ну чего, короче, смотрите, мы играем сегодня в Онлайн, взломанной версии, которую я сам взломал, было непросто. Хотя, было, да, реально непросто, и я случайно взломал на скорости. Блин, я теперь как Соник бегаю, я не знаю же мне как это исправить, ну ладно, посмотрите сами. Ну или повеселимся, что там делать тогда? Я просто решил сам снять запись. Ну, просто скучновато. Блин. Смотрите, какой-то я волча. Блин, ну видите, я же как Соник бегаю. Блин, ну помогите. Давайте позовем сюда кто-нибудь. Что происходит? Вот меня интересует. У меня такой большой спид, я не знаю вообще, как я быстро такой. И на этой минуте я хотел бы сказать то, что меня бесит. Ну, когда ко мне кто-нибудь лезет, меня это бесит. Эй, что ты ко мне пристал? Замолчи! Блин, что происходит? Вообще, вы слышите, как убирается собака? Блин, как меня убивает эта собака? Господи, что с ним происходит? Господи, вообще. Ну, игра, ну, полная, с багами, вы еще не знали, что ли? Господи, наверное, сейчас за карту улечу, наверное. Потому что я знаю, что происходит. Вау, я посмотри, как летаю. Ё-моё, ребята, я не знаю, это даже карта не может меня выследить. Хакер, тоже хакер. С моей же скоростью. Блин, я быстрый, я не знаю, я как Соник, я сумею на стену залазить. Короче. Что происходит, ребята? Я жалко псов. Что происходит, ребят? Я не знаю, не закачивать на эту убогую игру. Я буду больше заслужить эту убогость. Блин. Блин, да, мне жалко этих песиков. Да, это волк онлайн, это все убивают, как жестоко. Игра. Там пишут обещание. Ну, я не помню, какого ограничения по возрасту. Но это же все-таки Wolf Online и по ошибке. Блин. Как я сюда залез? Я за карту улетела, ну поздравляю. Как я отсюда выберусь, ребята? Все. Отлично, справились с этой проблемой. Что ли захотел? Ладно. Ладно, ребята, если же вам понравился этот ролик, поддержите его лайком, и я продолжу снимать эту убогость. Итак, с вами был я, как обычно, мистер
перцик. И не забывайте подписывайтесь на канал.